О. Ну, мне кажется, это мое последнее на этом маршруте препятствие. Крайнее, как бы так. В лесу. Впереди база. Метров 400 до нее осталось. 300 справа. Там вышка. Вот оттуда я еду большим кругом. Заехал на все прикормочные вышки. Вот. Везде все проезжает. Немножко тяжеловато, он заваливается местами. Но это исправимо. Попробуем сделать санки вперед и сделать из него толкач. Может быть, будет лучше. Вот заячьи следы кругом. Здесь вот они прыгают. Здесь вот лыжи. Это дядя Володя проходит. Сейчас хочу прорубить вот это вот дерево. Вот зайки гуляют здесь. А я вчера с обратной стороны оттуда, со стороны базы сюда подъехал. Вон там следы. Ну вот там остановился, потому как дерево и топора с собой не было. Сейчас вот это вот прорублю, уберу. И у нас будет кругом дорога нормальная. Есть, конечно, там одна елка, но там нужна бензопила. Она сантиметров, наверное, 50 в обхвате. Упала. Ту надо бензопилой. Возьмем штиль, а потом отрежем. Ну, какая. Вот такой толщины где-то там валяется. Вот здесь вот белки свои ореховые запасы выбирают. Вон орешки валяются. Беличьи следы. Белки на зиму что-то припасают, потом вот так вот откапывают. Ой, белки. Пока их не видел, слышно только где-то дятлы стучат. Вот такая вот природа. В принципе, красота. Перекур. Сейчас порублю дерево и поеду. Уже недалеко осталось.